Свое собственное мнение. С раннего детства мои родители учили меня иметь свое мнение. Мама всегда говорила: «Таня, если ты увидишь что-то по телевизору, это не значит, что это правда. Если все думают, что короткие юбки– это красиво, это не значит, что это правда. Если твои сверстники думают, что твоя любимая музыка старомодная, это не значит, что они правы. У всех есть право на свое мнение». Конечно же, меня учили прислушиваться ко мнению взрослых. Мои родители не хотели, чтобы я выросла упрямой. Папа всегда говорил: «Лучше учись на чужих ошибках, чем на своих». Я очень благодарна им за эти уроки. Когда я была подростком, мне было непросто им следовать. Ну, знаете, когда тебе 15, тебе одновременно хочется и выделяться из толпы, и быть как все. Например, я не любила современную поп-музыку. Мне всегда нравился рок 80-х и 90-х. Я стеснялась своих вкусов, потому что все мои подружки были без ума от модных хитов. Когда мама с папой узнали о том, что я слушаю любимую музыку тайком, они рассказали мне историю. Мои родители родились и познакомились в маленьком провинциальном городке. Они стали встречаться, когда им было 16. Мои бабушки и дедушки очень переживали, что эта влюбленность будет отвлекать их от учебы. Но мои родители были ответственными ребятами. Они оба хорошо учились в школе, отлично сдали экзамены и поступили в университеты. Мама интересовалась иностранными языками и поступила в лингвистический университет. Она стала студенткой лучшей группы. Там учились студенты, которые набрали больше всего баллов. Мой папа решил поступать на заочное отделение. Он говорил: «Мне надоело учиться. Я хотел зарабатывать деньги, помогать своей семье и покупать подарки для твоей мамы». Он поступил в Академию искусств и хотел стать телеоператором. Он очень боялся, что мама уедет в большой город, найдет другого парня и забудет его. К счастью, мама оказалась верной девушкой. Вот что она говорила: «Другие парни? Во-первых, я очень любила твоего папу и безумно скучала по нему. Во-вторых, у меня просто не было времени. Я училась день и ночь». Мама рассказывала, что не любила большой столичный город, в котором она училась. Все ее друзья говорили: «Я сделаю все возможное, чтобы остаться здесь и никогда не вернуться в нашу дыру». Мама слушала их и молчала. Ей было стыдно признаться, что ей не нравится шум и суета большого города, что она чувствует себя неуютно. «Я думала, это пройдет, и я привыкну», — говорила она. Но этого не произошло. Плюс все мои родственники говорили, что меня ждет блестящая карьера. Большой город дает столько возможностей, а ты учишь 3 иностранных языка. Мама понимала, что ей будет трудно применить свои знания в маленьком городе. Там нет фирм, которые работают с иностранными клиентами. Там нет переводческих агентств. Единственный вариант – это учитель иностранного языка. Кстати, маме этот вариант очень нравился, но это выглядело так непрестижно. Все ее друзья хотели стать юристами, адвокатами, дипломатами, переводчиками. «Не подумай, что я была несчастной», — сказала мама, когда рассказывала эту историю. «Я нашла хороших подруг. Мы весело проводили время. Ты же знаешь, мы и сегодня поддерживаем связь, хотя все живем в разных городах и даже разных странах. Просто я беспокоилась о будущем. Мне не нравилась жизнь в большом городе, а мои друзья и родственники считали это престижным». В это время мой папа жил в родном городе. Моя бабушка с дедушкой купили ему его первую видеокамеру, и он начал снимать различные праздники – свадьбы, дни рождения, юбилеи. У него отлично получалось. Людям нравилось, как он работает, и вскоре папа стал хорошо зарабатывать. Он купил новую камеру и баловал маму подарками. Однако он был очень занят,
и они с мамой очень редко виделись. Даже когда у мамы были каникулы, и она приезжала домой. Но 2 раза в год папа приезжал в столицу в университет, чтобы сдать экзамены и получить учебные материалы. На 3-м курсе он тайком подал заявку на центральный телеканал. К тому времени у него было большое портфолио. Папа с нетерпением ждал ответа, но никто ему не звонил. Он сдал все экзамены и собирался возвращаться домой. Он уже упаковал чемодан, когда ему позвонили с телевидения и попросили приехать на собеседование. После недолгого испытательного срока папа получил работу. Конечно же, все им гордились. Парень из провинциального города, студент и работает на центральном телевидении. В его родном городе это стало сенсацией. Конечно же, мама тоже была рада. Теперь они с папой могли все время быть вместе. Папа снял квартиру, и мама переехала к нему. Однако они все равно виделись редко. Папа много работал, а мама все время училась. Она была одной из лучших студенток. Когда мама окончила университет, ректор пригласил ее на собеседование. Он предложил ей остаться в университете и работать преподавателем. «Я должна была радоваться», — говорила мама. «Это лучший лингвистический университет страны. Мои одногруппники могли только мечтать об этом. Они все пытались найти работу в столице, но это было непросто. Многие из них не смогли найти работу, связанную с иностранными языками, и стали работать официантами. У них была цель – жить в этом большом городе. Родители моей мамы были в восторге. Ее друзья завидовали ей, а она не чувствовала себя счастливой. «Я провела в этом городе 5 лет, но не полюбила его», — говорила она. «Все поздравляли меня, а я не знала, что делать». Но мама очень любила папу, и она знала, что ему очень нравится его работа. Плюс он был на хорошем счету, ему повысили зарплату. Он мог построить блестящую карьеру. Поэтому мама решила остаться в столице ради папы. Но она не могла врать, поэтому она собрала свое мужество и сказала: «Дорогой, я хочу с тобой поговорить. Я знаю, что и у тебя, и у меня хорошая работа. Все говорят, что этот город дает нам много возможностей, но я хочу вернуться домой. Я не хочу здесь жить, но ради тебя я попробую». Папа внимательно посмотрел на нее и сказал: «Фуф, слава богу, я тоже хотел с тобой поговорить. Я терпеть не могу этот город, но ты получила такую хорошую работу. Я собирался остаться здесь ради тебя. Поехали домой». Само собой разумеется, что все их родственники и друзья считали, что это неправильно – упускать такие возможности. Но у моих родителей было свое мнение, и они ни разу не пожалели об этом. На следующий день после этой истории я рассказала подружкам, что я не люблю поп-музыку, и дала им послушать свои любимые песни. Они были в шоке, но это было мое мнение.